Я чую, что сейчас христиане в семьях, тобто, есть то, то удобряют. Что? Виртуальный секс. Цел, когда там дистанционно, дистанционно, человек в командировке. Я понимаю вопрос, но, наверное, скажу так, я не знаю, как на него ответить. Я скажу так, я полгода странствовал угу. после депортации. Сам. Я был один, 6 месяцев в гостиницах в 12 странах мира. Ужас. По полтора, по два месяца один в гостинице. Опять здесь скажу, по милости Божьей и, наверное, пониманию того, что я сейчас говорю, я не смотрел ни один раз, ни разу я не посмотрел порно, ни разу вопроса там, ну, мастурбации. И нет, я, мы не прибегали с женой к виртуальному сексу. Потому что, ну, может быть, я консервативный очень,